полкой и самим камином заделывать чем-то. Ну, допустим, это будет затирка для плитки под цвет камня. Каждая полка у нас будет состоять из 3 деталей. Вот это вот первая лицевая и 2 боковушки. Я их нарисую, ну, наверное, с подклейкой. Снизу все выглядит вот так вот. С торца торец вот такой вот у нас. Вот, нижняя часть подклеивается. Этим мы можем добиться, мы сделаем полку шире, она будет покрасивее смотреться, то они у нас узенькие очень. Я думаю, так будет интересней. Марго, привет. Слушай, как у вас там дела с полками обстоят?